Здравствуйте. Я прекрасно понимаю, что то, что я показал в предыдущем видео, недостаточно. То есть краткая разборка наших пользователей не устраивает. Им подавай полное раздербанивание. И в связи с тем, что не все, к сожалению, пользователи адекватно оценивают свои силы, и в случае неправильной разборки-сборки могут повредить изделие, я полагаю, что есть необходимость снять видео, как это рекомендовано производителем. Не претендую на истину в последней инстанции, наверняка кто-то что-то потом еще улучшит, сможет сделать это лучше. Ну вот на данном этапе пока это выглядит так. Значит, я ее сейчас полностью все разберу, а потом полностью всю соберу. В связи с тем, что конструкция хорошая, надеюсь, это много времени не займет. Поехали. Значит, сначала снимаем ложе. Мне приходится делать вслепую, чтобы на камеру работать. Поэтому я буду немножко тупить. Я полагаю, что процент моей тупизны примерно 30. То есть, если делать это не на камеру, то это можно сделать на 30% быстрее. Снимаем ложе. Оно нам не понадобится. Следующее. Ну, начнем с модератора. Как его снимать, я уже показывал. Там рассказывать особо не о чем. Сдергаем крышку, сдергаем резинку, сдергаем модератор. Не сдергивается. Вот так вот. Откручиваем корпус модератора. Взводим. Ставим на предохранитель. И снимаем рамку. То есть у нас вот здесь винт. Не видно. Это моя винтовка, которая выставлена в аукцион. С прицелом, обогренную кровью. Все как вы любите. Сняли рамку, резинку. Так, теперь у нас есть ствол. Вот здесь вот гаечка ствола. Ослабляем его. И откручиваем. Вот. Приходится и на камеру работать. Думать о том, чтобы не закрыть руками, а оно все равно закрывается. Неудобно. Снимаем гаечку. Ствол просто выталкиваем назад. Ну, можно чуть давануть. Снимаем ствол. Вот здесь у нас втулочка. Ее тоже откручиваем. Так, снимаем резервуар. Снимаем резервуар. Так, у нас остается винтовка. Что еще? У нас есть каретка. Ее снимать я не рекомендую, потому что для того, чтобы ее снять, нужно вот здесь вот открутить винтики, на которых крепится вот эта рукоятка. В принципе, вы получите, вот я взял с собой вот такую каретку. Вот видите, каретка. Вот у нас здесь 4 подшипника. А вот здесь еще 2 подшипника ходят, пазы. Вот эти подшипники, вот здесь, один видно, по крайней мере, вот точно. Вот он, видно. Для чего у нас здесь 6 подшипников? Чтобы каретка ходила ровно по направляющим, ее не перекашивала при взведении. Направляющую мы сделали из каленой полосы. И здесь у нас вот лабиринтное уплотнение. И на рамке точно такое же лабиринтное уплотнение. Я сейчас сниму крышку.
Ее можно не снимать вообще, потому что рамка у нас ставится и снимается без необходимости снимать эту крышку. Но вот она снимается. Вот видно, да, лабиринтное уплотнение здесь. И вот они вот так соединяются. Вот так вот. Вот. И становится единым целым. Вот это крепится часть, никак не крепится. Она вот этим пазиком вставляется просто в затвор. И с этой стороны поддерживается крышкой и ходит по затвору. Затворная рамка, ну, в принципе, такая же, как на Матадоре. Можем ее разобрать. Откручиваем ползун. Откручиваем винт, на котором крепится переводчик. На нем стоит резинка для поджима. Снимаем переводчик. Можем открутить вот эту пластину. Она на 5 винтах стоит. Для того, чтобы получить доступ к затвору самому. Пластина у нас тоже сделана из каленой шлифованной плиты, эрозии. Дорого. Эти, кстати, тяги тоже на эрозии сделаны из шлифованной плиты. Каждая тяга стоит как чугунный мост. Я намеренно не стал делать тоненькие проволочки, как кругленькие и прочие разные. Так, ну вот видно, да, что у нас ползун, он просто снимается. И, соответственно, у нас есть возможность вытащить затвор. Затвор вытаскивается назад. Вот здесь у нас есть заглушечка. Заглушку надо выбить, что достаточно непросто. И после того, как заглушка выбита пластиковая, мы затвор совершенно спокойно вытаскиваем назад. Вот. И вот у нас рамка. Здесь у нас подключатель барабана. Вот видно, как он работает. Он переводчик отводит вниз, и переводчик под действием пружин проходит вниз. И рамка, все, вот это кусок металла, больше здесь ничего нет. Ползун, затвор, тяга, пластина. Ну, кому хочется, может здесь что-то шлифовать, пересмазывать и прочее, прочее, но не рекомендую. В связи с чем? Некоторые люди в погоне за излишней мягкостью при шлифовке увеличивают размеры, и затвор начинает болтаться, и вместо того, чтобы получить мягкий ход, они получают клины, что не очень хорошо. Ну, сборка в обратной последовательности. Вставляем затвор, ставим пластину. Вру, давно не собирал. Ставим ползун, ставим пластину. Пластина закрывает у нас ползун. И собираем обратно винтики. Ну, то есть у нас ползун держится за счет того, что он прижат пластиной. Ну, он не прижат, разумеется, там есть зазор, иначе бы он не работал. Вот сюда, откровенно говоря, не рекомендую лезть. Если только уж вот прям вы прекрасно понимаете, что вы хотите получить в результате и каким образом. Для 95% пользователей там нет ничего интересного. Меня порой забавляют люди, которые залезают в винтовку для того, чтобы посмотреть, как она устроена. Похвально, но не работает. Вот у нас винтик с резинкой для фиксации переводчика. Его не надо очень сильно затягивать, для того, чтобы переводчик имел возможность за счет деформации резинки подниматься и опускаться. Вот видите? И
закручиваем на место винт, бабышку ползуна. Не той стороной, вот так. Ее можно ставить на легкий локтайт, ну, так, чтобы потом вы смогли его открутить. Ну, соответственно, вот ставим тягу на место и ставим крышку на место. Вот это, по сути, сборочная единица, которую разбирать не надо. То есть вот в таком виде она спокойно собирается и разбирается на винтовке. Потерял заглушечку. Вот она. Заглушечка просто пластик. Ее туда вставить нужно некоторые усилия для того, чтобы ее сжать. Она у нас разрезанная. Там просто вот все, защелка у нас вставилась. Готово. Так. А я даже не знаю здесь больше что разбирать. Как я уже сказал, в каретку лезть нету смысла никакого. Ну, ничего нового там для себя не увидите. Ну, чтобы, если уж совсем вы хотите ее снять, то, как я уже сказал, откручиваете винты, снимаете рукоятки, и каретка при... Вот здесь вот видно два паза, эти пазы для подшипников, вот они доходят в это крайнее положение, и каретка сюда снимается. Каретку, кстати, можно снимать прямо с тягой. У нас здесь достаточно широкий паз, то есть, по сути, получается так, что вот вы каретку вот так вот заламываете, вернее, тягу заводите, и каретка вот так встает. И, соответственно, снимаете точно так же обратно. То есть тягу можно даже не откручивать. Но если уж прям вот не терпится, то вот здесь два винта, и установочный штифт она откручивается. На тяге смонтирован зацеп боевой, вот, под ним стоит пружина. Вот видно, что он работает. То есть при движении вперед он зацепляется за зацеп, который стоит вот в этом месте. Есть еще возможность поставить сюда возвратную пружину. То есть ставится таким образом. Вот здесь у нас есть специальный расширитель. Его нужно демонтировать, чтобы не мешала пружину. Заводите пружину, сжимаете ее, сквозь пружину заводите ствол, и тогда у вас получается, кто хочет поэкспериментировать, взводите, отпускаете, и под действием пружины летит вперед, досылает пулю из магазина и ставит на взвод. Но учтите, что при этом у вас взведение назад усложнится. Вот здесь точно больше делать ничего не надо. Ну вот нечего делать. Механизм поджима не рекомендую разбирать, есть вероятность потери шариков, и смотреть там, в общем-то, и нечего. УСМ разбирать и не вижу смысла никакого, для вас, по крайней мере. Все регулировки находятся вот в этом месте. Так, и осталось резервуар. Резервуар у нас разбирается штатно. У нас есть, сейчас посмотрим, сколько у нас давления здесь. У нас 99 бар. Спускаем воздух. Как я уже говорил, есть возможность спустить воздух с этой стороны. Поэтому откручиваем крышку. Вот здесь у нас есть шарик и пружинка. Так вот берем рукой и вытаскиваем, чтобы не потерять. Вот у нас гужончик. Так вот, шарик-пружинка. Сколько там у нас уже? — 19 пар. Ну, соответственно, ставим шарик, закрутим гужончики обратно на место, ставим пружинку, сначала пружинку, потом шарик, проверяем, как работает, все работает, и закручиваем опять кольцом.
И теперь можно открутить пробку. У нас редуктор остается там, хотя шаг резьбы разный. Я делаю просто. Под действием инерции он сдвигается вниз. Я его ловлю за резьбу и вытаскиваю. Соответственно, переднюю пробку точно так же можно открутить. Вот здесь у нас в глубине заправочный клапан. Как и обычно на всех винтовках, это просто резинка. Он прижат, то есть вы, когда ставите заправочный клапан, до касания и еще 1/3 оборота. Проверяйте, чтобы там не было грязи. Здесь больше делать нечего. Ну, соответственно, редуктор. За редукторный объем тоже выкручивается. И получаете доступ к клапану. Вот у нас боевой клапан с пружиной. Все. Если мало ли начинает травить из-под клапана, проверяйте. Гужончик не забудьте закрутить. Проверяйте, во-первых, поверхность клапана, нет ли там забоин каких или еще. А во-вторых, внутри здесь смотрите седло. То есть не попал ли туда мусор, не было забоин. И сборка, соответственно, в обратной последовательности. Ставите клапан. Попадаете в отверстие. Он глубоко очень. Не могу попасть. Ага, есть. Ставите пружину, стаканчик, поджим пружины примерно 3 мм, накручиваете редуктор, смотрите резервуар, та часть, где должен стоять редуктор, имеет отверстие для сообщения с атмосферой. Так, не вижу. Ага, вот оно. Соответственно, вкручиваете сюда. Резервуар аналогичный R5. И вкручиваете переднюю пробку. Накачиваете, проверяете. В принципе, все, винтовка разобрана полностью, вот до того момента, который может понадобиться большей части пользователей. Вот не рекомендую выпрессовывать шпильки, то есть вот это вот все снимать не нужно, потому что все, что вам нужно для регулировки, вы спокойно имеете доступ к этому. Ну и сборка, соответственно, в обратной последовательности. Ставим ствол, обращаем внимание, что у нас с одной стороны чокка, с другой заход. Во-первых, вы можете это увидеть по фаске. Фаска выходная, она более такая резкая, фаска заходная, она более плавная. Ну и как дополнительный фактор, резьба на чоке чуть короче, чем резьба на казне. Соответственно, на казну накручиваете втулку. Не нужно использовать ни тиски, ни инструмент, просто от руки накрутили. Обратите внимание, на втулке вот здесь, вот, как и на R5, есть лысочка. Она нужна для того, чтобы в момент закручивания или скручивания ствола ствол не проворачивался, вы могли бы его закрутить. В эту лыску входит шпилечка, которая установлена вот здесь. Поэтому, когда вы ставите ствол, вы заводите, ориентируете вот этой лыской вниз. То есть он должен через каретку проходит. Вот она вниз стоит. Все, ствол на месте. Должны обратить внимание на целостность резинок на стволе, иначе может поддувать. Ну и, соответственно, потом закручиваете гайку натяжения ствола. Что ж такое-то? Не видно. Ладно, я с камеры уберу, чтобы мне так удобнее закрутить было. Просто выбираете слабину. Можно так ее выбрать. И обтягиваете.
Меня очень многие ругают, что я не даю момент, с каким моментом тянуть. Да, можно дать момент, но мы привыкли руководствоваться ощущениями. Я не знаю, как это объяснить. То есть не нужно тянуть так, чтобы прямо аж звенел, но и не нужно давать слабину. То есть я просто обычно... Ну, еще чуть-чуть. Вот этого достаточно. Проверяем, как ходит, защелкивается каретка. Проверяем наличие резинки на резервуаре. Вставляем резервуар. Помните, я не мог его снять? Это с чем связано? Я, когда разжимал этот болт, я его слишком сильно разжал. Поэтому его, когда разжимаете, немножко просто до касания, чтобы клин не выпадал. Все, резервуар на место. Резинку можем на затвор одеть, чтобы не потерять. Ловим лабиринт, соединяем и просто задвигаем. Закручиваем затворную рамку, закручиваем корпус модератора, ставим модератор, резинку и крышку. И устанавливаем ложе. Задний винт. И передний винт. Все собрано. Вот тут у нас, я еще не сказал, у нас, как обычно, есть регулировка за спусковым крючком винт регулировки длины хода, а перед спусковым крючком винт регулировки остановки спускового крючка. То есть этим винтом, после того, как вы настроите спуск, как вам нужно отрегулировать таким образом, чтобы при срыве он упирался в этот винтик и не было продергивания. Снимаем с предохранителя, паркуем курок. Все, винтовка разобрана-собрана. Как вы видите, все очень просто, если делать это аккуратно и с умом. Если будут вопросы, пишите, я с радостью отвечу в комментах. А пока все, надо идти стрелять. Спасибо.